такая вот проблема у нас нарисовалась с печечкой. Какой-то шелест. Вот такая вот хуйня тут творится. Мусора, блять, как насрано. Видно, не видно, не знаю. Еще бы не шелестело, блядь. Сейчас попробую пятый болтик открутить. Не могу выкрутить, залип. Снять полностью кожу, глянуть. Вот так вот эта херня выглядит. Ух, идите колотить. Эту печку, походу, никогда не чистили. Блин, кожух на какой-то клей посадили, что ли. Ну да, какой-то говнина сидит. Идиотизм, блядь. Клей-то вообще всрался. Герметик, шум такой. Вот так вот это все говнище выглядит. Доставить хлам от двигателя печки. Совсем другое дело.